Здравствуйте, мои дорогие! Это опять я с вами, Антонио Бандерас. И мы продолжаем наш цикл передачи «Храпите, тогда мы идем к вам». Сегодня у нас интересный подопытный, так сказать. Сейчас мы попробуем проэкспериментировать, что поможет нам его перестать делать, чтобы он храпел. Начнем с самого распространенного, что помогает при храпе, это свист. Попробуем, господа. Как я вам и говорил, у нас сегодня довольно ценный экземпляр. Его попробуй, чем-то сломай. Но мы как бы руки не опускаем и будем продолжать пробовать. Второй распространенный способ — это называется котик. Как правило, если котик не помогает, то помогает собачка.